Чем более разнообразна система, тем она устойчивее. Чем больше в обществе социальных институтов различного типа, тем оно крепче стоит на ногах и тем оно лучше развивается. Все это относится и к семье. Вот сейчас очень многие рассуждают о том, что традиционный тип семьи разрушается, и что будет дальше с этим общественным институтом никто не знает. Ну, в общем, всех одолевает тревога по этому поводу. Но давай начнем с того, что... Тот тип семьи, который сейчас называют традиционным, на самом деле традиционным не является. Это э, так называемая э, нуклеарная семья или э, малая семья. На самом деле э, традиционная семья в, в чистом смысле ⁇ это э, семья аграрного общества, то есть первой цивилизационной волны. Э, что для нее характерно? Э, вместе, в одном доме под одной крышей проживает несколько поколений. Эта семья как бы завязана сама на себя, она герметична, можно сказать, она представляет собой в, в ту классическую социальную соту. Все основные функции выполняются членами семьи. Пока взрослые работают в поле, ухаживают за скотиной вместе, может быть, со старшими детьми. За младшими приглядывают бабушки и дедушки, они их учат, они их лечат по мере возможности, они передают им какой-то багаж знаний, они им прививают навыки, какие-то социальные нормы, передают традиции и так далее. Такая семья существовала многие-многие сотни лет. Но на каком-то определенном историческом этапе все изменилось. Стали бурно разрастаться города, как промышленные центры, там стали возникать заводы, фабрики, разного рода мануфактуры. Естественно, где-то необходимо было брать рабочую силу. Взять ее больше, кроме как в селе, было негде. Естественно, начался отток из сел в города рабочей силы. Вот именно в этот момент и рождается Та самая нуклеарная малая семья. В городе необходимы рабочие руки, но промышленник, фабрикант не хочет кормить и обеспечивать еще и эту обильную чреслами традиционную семью да, большую, состоящую из нескольких поколений. Поэтому в город едет, как правило, мужчина. В крайнем случае, он берет с собой жену и ребенка. То есть. Традиционная большая семья распадается, наступает кризис. Теперь уже те функции, которые прежде выполнялись в рамках семьи, бабушками, дедушками, их берет на себя государство. То есть теперь детей лечат в больницах, воспитывают в детских садах, учат в школах. Современное общество, современная цивилизация плавно... Переходит в постиндустриализм это следующий этап развития общества. Пока очень сложно даже представить себе, в какие формы все это выльется. Но многие футурологи прогнозируют развитие событий следующим образом: в обществе будущего не будет какого-то единого нормативного типа семьи. Это то самое разнообразие, о котором уже шла речь. То есть будет много разных и абсолютно равнозначных моделей. Как конкретно это будет выглядеть, сложно сказать, но вероятнее всего на одном уровне будут сосуществовать это же нуклеарная семья, Семья, так называемая гостевая семья, однополые браки, развитие которых мы сейчас наблюдаем. Но смысл в том, что ни один из них не будет восприниматься как нормативный, единственно верный образцовый. То есть все они будут иметь право на существование. Мы видим перед собой общество в хорошем смысле слова толерантное. Давай вспомним, с какой целью возникла семья вообще. Она родилась по необходимости для обеспечения биологического выживания двух людей. Поскольку вдвоем выжить всегда проще, чем в одиночку. Пока ты работаешь, кто-то должен приготовить тебе ужин. Но социальные, экономические условия жизни с тех пор значительно изменились. И сейчас с семьи снята, во многом снята вот та самая утилитарная функция. Сейчас люди вступают в брак уже руководствуясь какими-то другими, может быть, соображениями. Да, это любовь, чувства, духовная близость, близость интересов и так далее. Кроме того, мы наблюдаем постепенное обособление людей в обществе. Мы все меньше и меньше нуждаемся друг в друге для обеспечения нашего быта. Женщины стали самодостаточны. Они могут сами зарабатывать, сами себя обеспечивать. К услугам мужчин ⁇ бытовая техника, микроволновки, стиральные машины и прочее. Если прежде эту функцию должна была выполнять женщина, то сейчас мужчина становится более автономным. Все это сказывается на мотивации образования брачных союзов. Поэтому я не думаю, что происходит что-то трагическое. Да, кризис, но кризис это очередная ступенька к развитию. Так что не нужно волноваться, и новые типы семьи точно так же прорастут, как когда-то проросла на городском асфальте, нуклеарная семья. Но так это или не так, можем спорить.